Камин Бенелли. Нестандартный размер. Ширина центральной полки 1,40 м. Верхняя столешница ширина 1,10 м. Высота 90 сантиметров. Смотрится симпатично. Деревянные детали, белый дуб со структурой дерева. Вот они, прожилочки, видно. Натуральный шпон, хороший дубовый. Центральная часть черная. Цоколь по низу тоже черный. Но его не видно, потому что камин как бы парит над полом.